Okay guys, I just got another Ferrari 2019 812. So I'm gonna show you right now. I'm waiting for the truck, semi-truck. They bring it to me, car hauler. So I'm gonna unload it at Ivan. He got a big forklift. We're gonna unload it and I'm gonna show you all process. Ты вот так чуть-чуть вилы подними немножко вниз. Стоп, подожди его. Вань, подожди. Давай, отлично, иди, да. Давай, иди нормально. Давай, еще. Так, а ну так, вот здесь чуть-чуть. Еще давай чуть-чуть. Нужно было за колесо даже зацепить. Ниже так, где сосками. За это колесо можно. Слушай, а что надо? Для цепания. Они там где-то ее замыкали, потеряли. Еще немного. Все. How are you, bro? How are you? Убери Здорово. фотокарточку, а то фотокарточку испортишь. What's up, homie? Убери фотокарточку. Все, выезжай, Вань. It's good. Медленно давай. Колеса крутятся, это хорошо. Давай, иди прямо ровно назад. Давай. Где поставить? Нормально живет? Да. Да, нормально. Еще иди. Не, что опускать? Езжай, ставь сразу. Каждый по своему. Согласись. Тут дело, свое дело. Его надо уже ровна слепила и больше 54, 55 запускает мотор. Иди снимай, как We're gonna load it up right now. Бери фотокарточку. What's up, Holmes? Хорош, дурака. Нормально! На мне нормально. Популярными быть на ютубе. Не надо, блядь. У вас свои подписчики будут, свои клиенты. This guy doesn't want me to video him. Окей, давай, it's good. Давай, чуть-чуть, но чуть-чуть левей. Туда, отлично, ровно иди, ровно, Валера. Давай, иди. Давай, иди. Чуть-чуть сюда, чуть-чуть, там нормально так? Да, it's good. Опускай. Man, this thing is a beauty. Подожди. Серега, надо морду туда. Поднимай чуть-чуть, поднимай вверх. Все, опускай. Не уезжай, подожди, мы же прицеплим. О, я уезжаю. It's good. Все, можете выезжать. Можно я по капоту? морду набить, блядь.
Heading back to the shop. Блин. Уже снимай, Дём. Hey, they looking for you. I know they're looking for me. Okay, okay, guys, I just drift a little bit. Look at, I'm shaking a little bit. One guy, he didn't believe. He said his BMW or something faster than Ferrari, and I gave him a ride, and he I think he already changed his underwear, you know. Yeah, we'll have a video of that. All right. Я хочу. Давай. You were trying to push it down. Давай еще. Здесь ойл везде. Давай. Раз, два, три. Еще раз. Давай. О, слово. Еще. Давай еще. Слушай, давай попробуем выезжать, блин. Стоп, мы ее опустим, и ты выезжаешь. Stuck. Окей. Иди пробуй выезжать. Давай выезжать, а мы толкать будем. Slowly. Иди выезжай медленно. Slowly. Еще чуть-чуть. Стоп. Уезжай. Get out. All right, we finally received it. Okay, guys, finally we got the car. 2019 Ferrari 812 SUPERFAST, and we just find out in the trunk it's all covers. What is this? Bags. No money. No money. No money. But we're gonna check it out. Maybe we're gonna find some. Okay. Okay, guys, I'm gonna show you inside. Look at this, everything carbon, everywhere carbon. My goodness, that's thousands of dollars. My goodness, look at this. Oh. Brand new. Carbonio, Italiano. Look at this, carbon. Oh my goodness. Everything carbon. Everything carbon, heated seats. Red stitching. Wow, it works fine, you know. When we bought this car, it say no key, but they told, I mean they show miles. I don't know how. I think someone stole the key. We're gonna call Monday to auction. Look, Carbonio inside, everywhere carbon, the red line. Man, this car is sick. I like it. I really like it.